Сезон 21-22 пропускает Кыдыргали Ангарбаев. Профессиональная лига армрестлинга до конца года не будет проводить сейчас никаких поединков. Курдеча, Лалитин. Кто? Итак, прошли поединки в Москве, на которых мы увидели чудо, сенсацию. Алекс Курдеча выигрывает в Эрмеса Гаспарини. Никто этого не ожидал. Все столбики, рейтинги, все голосования были в пользу Эрмеса Гаспарини. Шансов было 80 к 20. В некоторых рейтингах даже 90/10. 90% ставили на Эрмеса, на меня ставили только 10. Это была небольшая команда, но очень огромное спасибо всем за поддержку. И также тем, кто и не верили. Вы меня, ребята, все очень сильно мотивировали. Все думали, что это будет легкая добыча для Эрмеса Гаспарини. Собственно говоря, даже спонсор Эрмеса Гаспарини сказал, что готовы на него поставить любые деньги. Но как же он удивился, когда счет этого поединка стал 6-0 в пользу Алекса Курдеча. Итак, что же произошло? Ну, во-первых, на это есть предпосылка. Алекс Курдеча в 2019 году занял 7-е место в топ-8. В финальном своем поединке выиграв только в Рустама Бабаева. Here it comes. Kudetcha needs to stop bobbing forward and back. He's got what I was thinking. В свою очередь Эрмес Гаспарини лечил свою руку. И в том же 2019 году попробовал побороться с Мат Маском в лиге WAL. Там, по их правилам, Эрмес Гаспарини проиграл этот поединок. Но за кулисами все-таки показывал, что он может выиграть Мат Маска. Что же произошло дальше? Эрмес Гаспарини случайно увидел Виталия Лалитина в Турции. И там, в закулисной борьбе, он показал, что он сильнее Виталия Лалитина. Но Виталий Лалитин не тренировался. Он приехал просто отдыхать. А Эрмес Гаспарини был в очень неплохой форме. Тем более, что мы помним, что Эрмес Гаспарини весил уже за 120 килограмм. Итак, появилась легенда. Кто же сильнее? Второе место, топ-8, 2019 год, Виталий Лалитин проигрывает Эрмесу Гаспарини. Эрмеса Гаспарини давайте в топ-8. Он выиграет у Ливана Сагинашвили. Организуйте им поединок. Один участник из топ-8, Дмитрий Силаев, по личных причинах не смог бороться в топ-8 и пропускает сезон 21-22. На его месте появилось два спортсмена, которые могли бы попасть в топ-8. Это Эрмес Гаспарини и Алекс Курдеча. Но поединок летом не состоялся. Не состоялся и в начале осени. Друзья, вот и настал тот момент, когда мы сейчас увидим главный поединок этого вечера. Итак, два атлета, один из Польши, Алекс Курдеча и Эрмес Гаспарини, встречаются не будь ли где, в столице Белокаменной, в Москве. Счет мы знаем. Мы теперь знаем, что Алекс Курдеча находится в Канаде и он проводит семинары. Мы ему желаем удачи, а его фанаты радуются, ибо билет, купленный для Алекса, был еще задолго перед соревнованием. А сейчас он победитель. И именно он во втором круге будет бороться за места от 1 по 4. Следующая новость не будет приятной. Сезон 21-22 пропускает Кыдыргали Ангарбаев. Его лечащий врач сказал, что Кыдыргали не сможет заниматься железом минимум 6 месяцев. Из-за травмы плеча, травмы ротаторов, после перенесенной операции Кыдыргали должен восстанавливаться. Плохая новость для тех, кто хотел бы увидеть своего любимчика Кыдыргали. И мы все помним 2019 год, когда он выиграл того же самого Алекса Курдечу в первом этапе. Он сделал фурор на турнире, который проходил в Малайзии. Теперь этот спортсмен должен занять скамью запасных или просто отдохнуть, пропустить сезон 21-22. На его место мы обязательно должны взять другого спортсмена. Дорогие друзья, теперь ниже в комментариях посоветуйте, кого бы хотели бы вы увидеть
в сезоне 21-22 весовой категории до 95 килограммов на правую руку. Ну что ж, друзья, еще хочу сказать вам одну неприятную новость, но тем не менее, не такая она уже и неприятная. Итак, профессиональная лига армрестлинга до конца года не будет проводить сейчас никаких поединков. Мы переходим на новую улучшенную платформу для того, чтобы любители армрестлинга и наши подписчики Armbets TV могли без проблем смотреть все прямые эфиры. Для этого нам нужно хорошо поработать. Но кроме этих всех негативных моментов, я бы хотел еще сказать, что профессиональная лига армрестлинга готовит новый проект. Итак, мы готовы показывать тренировочные процессы самых известных атлетов, а также рукоборцев профессиональной лиги ТОП-8. Вопрос теперь к вам. В нашем чате напишите, кого бы вы хотели увидеть в первую очередь. Следуя вашим пожеланиям, мы будем записывать прямые эфиры с таких тренировочных процессов. Это все начнется уже в скором будущем. Если все будет хорошо, то еще в этом году вы увидите очень интересный тренировочный процесс, а может быть даже и спарринг. Дорогие друзья, мы находимся в легендарном клубе Пушкаря. Именно в этом клубе тренируется его подопечный, а также сейчас участник ТОП-8 Олег Петренко. После поединка Олег Петренко отдыхает. Но мы увидели некие синяки на его руках и хотели бы спросить, а что, собственно говоря, случилось и в каком сейчас состоянии его рука? Олег, скажи, будь ласка, що з твоєю рукою, чому вона така синя? І як ти себе почуваєш зараз? Почуваю себе добре, відновлююсь після арфайту. Синяки на руці через те, що проходжу курс відновлення, баночний масаж так званий. Після поєдинку зараз рука болить, починаю курс реабілітації і готуюсь до слідуючого етапу. Слово «курс» может быть не самое удачное, но тем не менее я хочу сказать, что во время поединка я заметил, что Олег не боролся боком. То есть в одном поединке, только в третьем раунде, точнее, мы увидели победу Олега в четвертом раунде, да? В четвертом раунде Олега увидели победу именно боковым движением. После чего уже этого движения не было. В таком тяжелом поединке, в длинном поединке, измоталась рука. В общем-то, одним словом, Олег не показал, может быть, свои самые лучшие качества, но тем не менее, мы надеемся, что во втором этапе, неважно, с кем бы ему нужно было побороться, результат будет совершенно другой. Олег, сколько тебе нужно подготовиться для того, чтобы, скажем, во втором этапе выступить так и увидеть такого Олега, которого мы всегда видели на соревнованиях, на том же Кубке мира среди профессионалов? Ну, зараз насамперед мені потрібно залікувати травми. І я думаю, 4-5 місяців мені буде достатньо, щоб зробити свою найкращу форму, якої в мене ще не було. Набагато краще, ніж була в 2019 році. Ну і зараз в мене не така форма. Курдеча, Лалькин. Кто может выиграть этот поединок? Я думаю, хто технічніше краще побореться. По силових я бачу, що Курдеча може, готовий вже боротися з Віталіком, можливо, навіть з Ліваном десь підцепитись. Так що 50 на 50, то не можу сказати, виділити когось. Але буде дуже серйозний поєдинок. І, ну, я думаю, що найцікавіший поєдинок буде ближайший ТОП-8. На сегодняшний день Кидыргалиан Гарбаев, к сожалению, не сможет бороться в ТОП-8, потому что у него травма несовместима с борьбой. Как сказал его врач, ему нужно минимум 5 месяцев, 6 месяцев для того, чтобы восстановиться и начать тренировочный процесс. Кого бы ты видел в ТОП-8 вместо него? Ну, я б Твої прогнози. Коцака хотів глянути. Зураба. Ти хочеш глянути чи хочеш поборотися з ним? Ну, хотів би поборотися, але в фіналі з ним. Ну. Ну, я думаю, Кого що ще? Богослов, можливо. Цонів. Цонев, Богословов, Коцак и Зураб Таубедица. Это 4 человека, которые бы видел бы в лиге в топ-8 95 килограммов Олег Петренко.